как свет. Как душа, на весь я. Я вижу себя. Вы никогда не хотите видеть себя. Но Бог делает чудо. Вы вдруг видите себя в другом. стыдно, мучительно больно. Увидеть себя в другом. Вы думали, что другой это ваш враг. Тот, которого нельзя никогда принять. Простить. Тот, который обижает вас. Каждый раз. Не только при встрече, но и при ваших мыслях. И вдруг чудо. Вы полностью смотрите на него и полностью видите себя. Значит, я враг сам себе? Нет, слышите вы голос. Ты сам себе только душа. Но не только себе. И не только другому, но и каждому. Каждому говорите, вы согласны. Себе говорите, вы согласны. Но не этому другому. Но сейчас же у вас другое чувство. Говорит вам свет изнутри. Сейчас вы есть, он, а он есть вы, вы его очень сильно любите. Вы действительно подходите и обнимаете его. И действительно Бог прав, и вы его действительно любите больше, чем себя. Как тебе это удалось? Говорите другому. Куда у меня такая любовь к тебе? У меня то же самое, говорит другой. И я тебе даю встречный вопрос, как тебе удалось, что Бог через меня так сильно любит тебя. Я люблю вас, люди. Каждого из вас очень сильно. Неимоверно сильно. Лишь бы хватило сил донести вам любого вашего прошлого, будущего и настоящего, как единый процесс, как единую душу всех поколений, что вы есть я, а я есть вы. Огонь сделает сейчас это напрямую. Свет просветит вашу душу, не только рог, и только нефиш разве нашу нишаму тоже надо менять и просветлять ваша нишама тоже проходит трансформацию, изменению она тоже должна победить но вы же говорили что в этот раз все части души должны слиться и победить, и другого шанса нет. Да, я помню, так оно и есть. Это есть этот раз. Он и стоит в календаре Всевышнего, вашей тайной, проявленного Бога сегодня. Вы это чувствуете, и поэтому у вас напряжение. И поэтому у вас битва. Люди говорят, что это битва на шейхах, внутри вас. Другие говорят, что это только снаружи. А ваша душа говорит по-простому, что ваше доброе чал сражается с противоположностью, как когда-то Яков с Исаавом, хотя это одна и та же душа. Ну как вы берете свет, да. Ну как вы берете целый день, да. Но как вы согласны целую жизнь брать свет и даже огонь не посвятить ее этому, да. Но вы же профессионалы, вы же понимаете, как это тяжело для вас. И как это еще более тяжелее через вас для других, объяви вас спасателями. Я могу давать вам свет и огонь каждый день, каждый раз. Но если вы передумаете, от него ничего не останется. Не останется от его жизни. И будет очень непривычно жить вам, получающим ежедневный свет и огонь, и жить без него, перешедшим на такую суть, на такой смысл, и вдруг отказаться из-за какой-то ерунды, то, что он вызовет по отношению к ситуации, к человеку. Вам будет очень мучительно и больно жить. Вы хорошо подумайте. Можете ли вы выдержать обиду от другого человека? Но вы же нас учили, что человека не существует, что все под управлением Всевышнего, и человеком руководит Всевышний. Значит, от самого источника идет эта энергия. Да, но в ситуации, когда вы находитесь под огнем и получаете его, и когда приходит сама ситуация, вы это не можете помнить, потому что всплывает только сущность. Сущность стирает память этой правды. Отвечайте, вы не передумаете, когда вы забудете, что все есть Бог. Надо проверить, но вы уже сто раз проходили и сто раз забывали, у вас есть опыт, что в этот момент вы не можете вспомнить, что все есть Бог. Как будет на 101 раз, но вы же нас учили, что надо 101 раз накрывать стол, как Маше. Но вот это и есть 101 раз, я вас наперед спрашиваю. Бог тратит силы на вас, свою жизнь. Бог тратит время на вас, он другого будет спасать и вести к спасению для других. Вы не передумаете, нет, мы согласны, мы без этого жить не сможем. Мы человек с собой и вдруг понял, что он проиграл. Я проиграл, Господи, но я счастливый, я осознал свой проигрыш, правильно сказал Господь. Как только ты это сказал, я уже в тебе и победил. Ну как на огне стоять? Хорошо, но дело в том, что тот огонь, который идет через глаза, он печет. Ну и как? Вы решили дальше с этим быть? Сильнее любить? Пусть сильнее печет. Быстрее все закончится, но оно не закончится. Вам покажется, что оно закончится с вами. Но вы это большой, вы это душа. Так что вы хотите сказать до последнего человека? я буду получать огонь для других? Да. И что вы даете на этот правдивый ответ? Вы согласны? Да. А как же жить по-другому? Вас утвердили спасателем земли. Вы выбрали и подписали протокол, союз, что вы не передумаете. Вы были не правы, когда вы мне все время говорили, что ответственность несет каждый за себя. Каждый за себя несет ответственность по своему сознанию. Только спасатели, раз вы сказали, что вы согласны, несут ответственность за других и за человечество. Только они осознают себя душой человечества. Но раз вы осознали, я стираю ваши мысли старые, что каждый должен нести за себя. Нет, вы несете ответственность за человечество, раз вы его спасатели. Еще раз спрашиваю, согласны? Да. Кто руки поцарапал? Никто. У кого? Руки болят. Ни у кого. У кого нет рук. У нас у всех нет рук. Мы же его руки. Мы же его спасатели. Вы на Шаббате празднуете, как все? Нет. Мы служим. Мы несем ответственность за сохранение Шаббата. Мы делаем Шаббат. Мы есть Шаббат. У нас душа, которая не уходит после окончания Шаббата, она несет эту службу. Ну хорошо, а как же закон? Это есть высочайший закон. Это позиция души. Она есть закон это другой уровень сознания. Нам тяжело в шаббат? Да, очень тяжело. Но одновременно всем людям очень легко и очень тяжело. Почему вам тяжело? В шаббат у других приходит, как у нас другая душа на день, на сутки. И в этот момент этот мир надо удержать до следующего шаббата. У людей наступает мир, равновесие, любви вселюбие, покой, радость, счастье. И это надо сохранить еще на 6 дней, пока идет построение Шаббата, пока идет подготовка человечества к следующему Шаббату. Это надо удержать, этот мир, эту жизнь. Давайте договоримся вы по порядку. Не все сразу. Хорошо. Главное, зачем вы живете на земле? Мы живем для тебя, Господи, в людях. Мы живем для тебя жизнь в человечестве. Мы живем для души, соединяя имена Всевышнего с Ним самим, прославляя Его жизнь каждого человека в человечестве. Как на самом деле вы родились? Неужели это многократно? Это каждый день и каждый раз. Это все время. Это беспрерывно. Значит, вы умираете беспрерывно. Еще больше умираю, чем рождаюсь. Умирает все. Все смерти как и отметим. Умирает все время каждое сознание, умирает все время каждая клеточка организма. Как у каждого человека миллиарды клеточек умирают и возрождаются, так и на духовном уровне то же самое происходит. И как вы к этому относитесь? Положительно. Это мой любимый процесс. Стоял на берегу своего сознания, показывая совершенно другой берег. Но ты же на другом берегу. Там, где нет людей. Какой же ты еще можешь берег показывать, если ты сам на другом берегу я только паромщик. Я переправляю еще на другой берег. К нему подходили люди. И объясняли, что они еле-еле до него добрались. Еле-еле достигли его берега сознания. Они потратили на это не одну жизнь. Не один год, они потеряли. При этом все, что у них было, у них ничего не осталось. Они добрались совершенно голые. И тут такое чудо, им надо переправиться еще на какой-то берег. И он всего лишь паромщик. Тут паромщик расплакался. Сказал, что в этот раз он переправляется вместе с ними еще на другой берег и вместе с ними там останется или заплакали вместе с паромщиком но у них ничего не получалось они не могли сдвинуться с места Мы все проплакали, говорили они все хором. Все свои переживания, чтобы достигнуть этого берега. И все свои переживания, которые были на том берегу, с которого мы отправились. Почему, Господи, мы не можем сдвинуться с места? Вы не любите друг друга. Вы не нашли в паромщике свою жизнь. Вы не нашли, что самое главное, друг в друге, жизнь паромщика. Да, вы каждый своим путем переправились на этот берег. Да, вы все потеряли. Да, вы голые. Но главную задачу вы не выполнили. Вы не нашли самого себя друг в друге. Вы не узнали себя. В каждом из вас люди перестали плакать и сказали «да». Оно действительно так. Тут небо взорвалось. И люди увидели град из слов волшебных. Я люблю тебя, человек. Если ты выдержишь мой град, ты придешь ко мне. Люди не выдержали град и опять отправились на свой берег. Прошло десять лет и через десять лет паромщик опять встретил тех же людей. Опять пришли ко мне, сказал паромщик. Но я за эти десять лет уже десять раз был на том берегу, на котором я должен был остаться и не остался ради вас, встречая вас каждый год. Люди опять расплакались и сказали, что в этот раз они уже действительно нашли себя в каждом и нашли паромщика в каждом. Вы простили себя в каждом? Да, сказали люди. А вы поняли, почему все так было? Да, сказали люди, так Бог хотел, Бог дал на эту силу. Правильно сказал паромщик. Силу он дал благодаря вашему выбору. Если бы вы выбрали по-другому, он бы дал силу и другому вашему выбору. Тут опять гром, как и 10 лет назад. И те же слова, я люблю тебя, человек. Если в этот раз ты выдержишь гром, ты переправишься ко мне. Навсегда. Я не уйду от тебя никогда. Но опять люди не выдержали гром. И опять отправились на свой берег. Эта история не закончилась. У нее нет конца. Как вы думаете, чем кончится эта история, люди? Как вы считаете, она имеет конец? Да. Мы изменимся, исправимся. И когда будет третий разгром, мы его выдержим. Вот и весь конец. И Бог примет нас и останется с нами навсегда. Мы это не чувствуем. Мы это не знаем, но мы верим в это. Мы знаем силу нашей веры. Это наша любовь. Она не изменится. Правильно. Правильно. Молодцы. Смотрите, вы живые люди. Да. Смотрите, вы вечные души. Да. Смотрите, Бог живой у вас был, есть и будет, на всем пути вел, и все, что было с вами Он, и только Он, да. Тогда скажите правду, вы всегда Его любили? Вы не хотите отвечать, вы не знаете ответ, вы не можете ответить. Мы боимся ответить, вам не понравится наш ответ. Почему? Я ответ ваш знаю заранее наперед. Я хочу, чтобы вы его осознали через себя. Мы любили Бога всегда только напрямую. Но не в каждом человеке, но не в каждой ситуации. Правильно. Вам было больно, когда вы не то что предавали, но не любили Бога в каждой ситуации. Очень больно. Но мы осознали, что это наша беда. И с нами это не повторится. Тогда скажите правду. Если вы это осознали, вы верите, что Бог есть вы, а вы есть Бог, да. Вы верите, что Он больше не допустит, чтобы вы его не узнали в другом и в какой-то ситуации. Верим, поэтому мы так и говорим. Молодцы, так держать. там новобрачные пока никак они новобрачные на документы не могут решить а бог за них может решить и бог не может решить у них есть выбор они не могут сделать выбор а как им помочь сделать выбор помогать им не надо бог за них решит их надо только любить и все будет хорошо. i